Канон Рождеству Пресвятой Богородицы. Грядите, люди, и поим песни Христу Богу, раздельшему море и наставившему люди, я же изведи из работы египетские, яко прославися, Пресвятая Богородица, спаси нас. Грядите, верни, Духом Божественным радующийся, юже от неплодови днесь пришедшую, человеков на спасение, Преснодеву отроковицу песнями почтим. Пресвятая Богородица, спаси нас, радуйся, чистая Мать и рабо Христа Бога, я же первому ходатайца блаженству, человеческий род тебя все достойно песнями славим. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Жизни рождаются днесь мост, им же человец и воззвание падения, я же от ада обретший, Христа жизнодавца песнями прославляют. Утверди нас в Тебе, Господи, древом умерщвлей грех, и страх Твой всади в сердца нас, поющих Тя. Пресвятая Богородица, спаси нас, непорочно Богу поживший, всех родисте спасение, Богомудрые родители, зиждителя рошей Бога нашего. Пресвятая Богородица, спаси нас, всем жизнь источая, Господь, от неплодови произведи Деву, в ней уже вселитесь из воли, и по Рождестве сохраним нетленную. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Аннин плод Марию днесь, грозу росшую живоносный, яко Богородицу воспоим, предстательницу же всех и помощницу. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Дева Мария и Богородица истинно, яко облак света, днесь воссия нам, и от праведных предгрядет в славу нашу, не к тому Адам осуждается, и Ева от уз свободися, и сего ради зовем вопиюще с одерзновением единичистей, радость возвещает о Рождество Твое всей вселенней. Услыша, Господи, слух Твоего смотрения, и прославих Тя едини человеку любче. Пресвятая Богородица, спаси нас, воспеваем Тя, Господи, верным, спасительное пристанище, подавшего всем Тебе рошую. Пресвятая Богородица, спаси нас, Тя, Богоневесту, похвалу всем, Христос яви и державу, поющим верно Твое таинство. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Низкособрачная Владычице, Твоими молитвами избавляем и прегрешений, благоразумно все Тя ублажаем. Сен написанный мрак гаданий разорив и верных прибытием истины, Богоотроковицею озарив сердца и на светом Твоим Христе настави. Пресвятая Богородица, спаси нас, воспоим люди всех вину сущего по нам быть виновного, и я же образу радовахося сподобляем и пророцы, явленное спасение Тая плодящее. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. От суха прозябения же зла Иереева Израилю показа про рассуждение, и ныне светлость прозябших преславно светит, от неплодове всеславное рождение. Ко Господу от кита Иона возопи, тымя возведи из глубины ада молюся, да яко избавителю во гласе хваление, истины же духом пожру тебе. Пресвятая Богородица, спаси нас, ко Господу в скорби неплодство запиша Богоматери, Богомудрые родители, и сию в роды родов родиша, на общее спасение и похвалу. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Прияша небесный дар от Бога достоин, Богоматери, Богомудрые родители, самих херувимов превыше носило, слово изиждителя родительницу. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Иоаким и Анна поношение бесчадства, и Адам и Ева от ли смертная свободистася пречистая, во святем Рождестве Твоем, то празднуют и люди Твои, вины прегрешений избавшися, в них дозвать идти, неплоды рождают Богородицу и питательницу жизни нашей я. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
молитва купна и воздыхание неплодства, и бесчатство Иоакима же и Анны, благоприятное и во уши Господни в ниде, и прозябе плод живо носен миру, овбо молитву на горе творяше, ова же в саде поношение нашаше, но с радостью неплоды рождает Богородицу и питательницу жизни нашей». Купена в горе огнеопальная и росоносная печь халдейская, яве предписатя Богоневесто, божественный боневещественный в вещественнем чреве огонь, неопально прияла еси, тем же из тебе росшемуся поем, благословен еси Боже, Отец наших. Пресвятая Богородица, спаси нас, Твое в вещественных явлениях законоположник возбранися разумети, и великое пречистое таинство, не мудрствовать и земноревностное образно наказуем иногда. Тем же удивлюся чудеси, глаголаше, благословен Бог Отец наших, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков аминь, гору и дверь небесную, и мысленную тя лествицу, боголепно лик божественный пронарече, от тебе бо камень отсечеся, не руками мужескими и дверь, ею же пройди Господь, и же чудес Бог Отец наших. В пищи отрочестей прообразил еси иногда Твою Матерь, Господи, образ же сия из огня и замашение опально входящее, юже поем явльшуюся Тобою концем днесь, и превозносим во все веки. Пресвятая Богородица, спаси нас, я же к Богу нашего примирения предопределенная скиния, еже быть и ныне начинает, имуще родите слово, нам дебельством плоти явльшася, его же поем, из несущих во еже быть тем приемши, и превозносим во все веки. Благословим Отца и Сына и Святого Духа Господа, ныне и присно и во веки веков аминь, неплодство приложение мирское благих разреши неплодство, и ясно чудо Христа показа, к земным пришедша, его же поем из несущих во еже быть и тем приемши, и превозносим во все веки. Я же прежде солнца светильника Бога воссиявшего, плоски к нам пришедшего, из боку девичью неизреченного плотившая, благословенная всечистая, тя Богородице величаем, Пресвятая Богородице, спаси нас, и же непокоривым людям из камени источив воду, благопокоривым же языком дарует от чресл неплодных, плодно веселье нам, тя Богоматі пречистая, юже достойно величаем. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков аминь, напрасного древнего отъятельницу осуждения, и праматери исправления, юже рода к Богу вину присвоения, к зиждителю мост, тя Богородице величаем. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, от неплодная днесь Анны цвет произыди Богородица, вся благовония божественного исполняющий концы мира и радости всю наполняющий тварь, юже поющий достойно восхваляем, яко сущую земнородных превышую.